На канале Иван Каченко будем снимать из э, Захара много-много видео. Подождите, секундочку. Так, я хочу именно одно это видео. Тю -тю -тю -тю. У нас видео. Наше видео другая часть, там где мы и мы Подождите, мы сейчас свалимся. Подписчики, у нас тут случилась трагедия, а сейчас а, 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 Захар расскажет. Так, на нас опять мой братишка напал что-то. Вы хотите, чтобы вы его увидели? А вы хотите, чтобы вы его увидели? Напишите в комментариях. Мы ели, от него там и свалили. От этой мусорки нафиг. И зачем ты фонарь включил? Он включал фонарик. Он это просто. А, ну зараз, я расскажу. Чтоб лучше видно было. Ну я вам зараз расскажу, что когда я был с Никитой и с Уильямом, такой мой друг поляк, мы там ходили в тот лес и нашли там целых четыре проки и плюс цепь и конусы нашли мы два. И плюс сапоги и костюм протягаза черного. Якщо... И мы нашли специальную трубочку протягаза. Дивите. Дивите, если вы найдете такой, вам их не надо делать, трогать. такие вещи. Там было стекло справжнее, там все было справжнее. Я вам не вру, подписчики. И знаете что? Если вы туда пойдете, если кто-то в этой, в этой Польше живет, путь, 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 путь. Это польская. Э лодь, лодь. Если вы тут окажетесь и в этом месте Рублевского, вам повезло, вы сможете увидеть тот лес и нас встретить. Да! И, кстати, мы, кстати, ну мы зараз придумали так, что Иван хочет сегодня мне сделать именно мои ролики, какие я захотела. Подтверди, Иван. Да. да, да. Бо он вожает, у меня сегодня просто... Он, я ему сказала, когда у меня день на родине, а оно у меня долго. И он захотел, что у меня типа 6 такого. Он мне такой подарок хотел сделать сразу. Сделать именно эти видео, какие я захочу. И мы снимем целых таких видео, сколько я захочу. Я где-то хочу где-то примерно где-то 10 штук. Это наша первая штучка, и, и это уже уже хорошо. Когда мы снимем целых уже пять, мы, я уже буду рассказывать наши что-то про себя, про все, что я тут делаю, все, что я могу тут делать. И все. И это вам треба дождаться. Ну, ладно, уже, уже три минуты. Ну ладно, это уже что-то чуть-чуть ролик чуть-чуть был маленький. Ну ничего. Ну тогда всем пока. И до скорых встреч. И, под, и, под... И, и... ставьте лайки и подписки. И ролики довисите. До видения. Все. Всем привет, это наш другой ролик, и мы сейчас узнаем, что там за поляна. Мы с Аней. Ну, это секретик Тоца -то Ивана, и я не расскажу вам. И чтобы ему подпишите, им целых 10 тысяч роликов было, то я расскажу. И он будет счастлив. У него будет еще один телефон ему, если он соберет... Сколько надо? 10 тысяч просмотров. О, вот столько и нам и надо. И все. Сделайте это! Я рассказываю э, э, и Иван Сидавней. Я сзади показываю, бо я не могу это. Э, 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 зараз, э, я сейчас расскажу, что это за место. Но ну, я не знаю, но ну, мы с вами это видели, что там что-то какое-то глаз, что там убийство. Там я не думаю, что там... Uwaga, trudka, wyłożona. przeciw w gryzonym grożnie otrucia ludzi i zwierząt. Tak, słuchajcie mnie, jak się mówi, to tam co to było, mówiło? Вжона. Вжона. А что вжона мы не знаем? Про какие-то трубки. С Стоп, подожди. А вот это, по-моему, зомба. Какая зы? Вот это? А про какую ты? Вот это жи, блин. А? Жо. Жона. А? А не знают, что это значит, и все, До свидания. Жона, я думаю, что это зона. Жона? А мы сейчас, сейчас пока, вы мол, можете поделиться туда, если вы что-то увидите, а мы сейчас чуть-чуть что-то скажем. Ну, ладно, уже что-то за богатым мы это делаем. Ну, напишите в комментариях, что вы что-то там увидели. Что то Мы... Аня думает, что там их бомбы выставлены. Вы знаете такие специальные ловушки? Там, где вот так в землю так делают бомбы, когда вытягиваешь ногу, мега бомба происходит. Так кто в доступил, Да <кху> <Там> муха нам <кху> Его не будет на этом свете. И мы не расскажем, как он с ним, что случится. Я знаю, что с ним случится. Я знаю, когда мы... Это что с машиной? Кто ее так разломал? Я, ничего не... я не знаю. <реклама> вот так. Бэм, бэм, бэм. И удар кунг-фу. Я кунг-фу панда. Удар кунг панда. Ладно. А этим урок заканчивается. Можете все идите домой. Все, до видения. Давай снимай. Всем привет! всем наш третий ролик. У нас будет чуть-чуть ошибка, что у нас получилось, что мы будем у нас просто такая ошибочка, что мы не придумывали, какие мы будем снимать видео. И в чем проблема, мы не сможем, кажется, снять нам 10. Получится только 4. Это наши третье. А четвертое, что я вам туди говорил на, на первом ролике. мы говорил про свое тело, я вам говорю. Если у меня получится, то дим, хорошо. И подписывайтесь на Иван Кученко, что ему купили телефон, что мы смогу... И ставьте, если кто, если это видео, то кто смотрит, Кто мне дал на это я. Тот, кто мне дал этого носорога из... Э, э, вы, вырасти сад, того будет вырослено на нашей... Он будет, если он сюда переедет, сможет. Да. он будет с нами снимать видео. Да, это, и еще это, я ему дам кондиблосом. Это правда, знал, один что сколько у него были бабки? Два, два триллиарда? миллиардов а миллиардов и он смог купить Кэди Боссом как и это проблема угу. это якшо у кого-то он будет он получит где-то два че ты Четыре триллиарда, если не меньше, если не меньше, то то это надо упросить у админов секретная мутация Это надо будет просить у админов секретные мутации. У, у, у челиков? Не, у, у админов. А, а что это админы? Админы это, создавали игру? А как у них можно запитаться? Просто зай, зайди на админский сервер. И попроси, так вот, попроси супер жесткую мутацию секретную, все, на кондиблосам. Но если, ну, ну может не получиться? Но если получится, то, то это будет бомба, просто бомба. Согласен, я бомба. И я еще что-то вам скажу. Четыре триллиарда, это просто... Я бомба. вам что-то хочу сказать. Мне интересно. То я помню, что в броу старсе у меня что-то украл. У меня было сто изумрудов, а когда я вернулся в игру, их кто-то украл. И мне и там только осталось один. Кто-то забрал крысы как-то. У и меня заб... я не забирал, потому что тебя даже тогда не знал. Это мега было, должно знать и когда. Когда мне бросил? Это что, София? Это что, София? Это проблема, если на нас. Ой, ой, да. П подписчики? Подписчики, это София. Если на нас увидит, за сюда Подож Подождите, это... подписчики. Сейчас пауза. Все, подписчики, пауза закончилась. Просто если, если тут, а, тут... <с> Короче, Сахар расскажет. Я уже практично, вам что-то еще хочу сказать. Еще, когда мы играли вырасти сад, я помню, что-то у меня там было и что-то украл. Я. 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 Подождите, что-то я помню из вырасти сад. меня кто-то украл, по-моему. Кто-то у меня украл там 110 миллионов. Это не я. Так зачем мне ты 10 миллионов, если у меня тогда было миллиард? Это для меня суши копейки. Блин, а минус палка всех какие были О, Ой. Блин. А если там была бомба? Ну и что? Она бы взорвалась. Ну и что? Поляна за поляной только взорвалась, а мы нет. Кто бы Ой-ой. Что? А ничего. Подождите, а что ты такая сильная? А чего тут боятся обычное поле? Только не иди туда, тут, тут же нельзя намалеванные знаки. Вот. О, давище, О, ничего. А вдруг сейчас бомба зародится? А вот все, что такое. Рада эта бомба. Уиии! себе в ебочку я забил. Сразу в дырку. Погнали. Ну, Слушайте. Да ладно, Секунду. Знаете, что? Ты выключил? Нет. Так, слушай, ты мода. Это может быть уже конец. Мы четвертого ролика не сделаем. Только так получилось. Все. Ладно, тогда всем пока. До, до, до скорой встречи. Мы, может быть, снимем самое прикольное видео на свете. Снимем именно, может быть. Завтра. Не, не, чуть -чуть. не, завтра. Або не, не, врали через трижды. Сегодня какой день? Эм, я не знаю. Подождите, подождите, ты можешь снимать, я только подумаю, какой сегодня день. Я хочу четверг, ой, ты, мы завтра не сможем все это видео. Че? Я расскажу, когда конец ролика. Подожди. Подожди, было другое, а теперь? Четверть. Все, завтра, простите, завтра у нас ролик не получится. А после завтра? А после после? А что не получится? Как что? Я тебе скажу, что не получится и все. Эй, ну тогда всем пока, подписывайтесь, пока.